Пані Олено, давайте подивимось питання, а, яким може бути останнє рішення Путіна в цій війні? Як от ви бачите, пані Олено? Що, що це таке може, може бути? Чи, ну, чи, наскільки це доречно задіє теж питання? Не знаю, давайте як постадіть. Таке може последні фігури Путіна, Кремля. Давай, Просто так, да, що... да, до, до чого треба бути готувати? Сумісне управління Кремлівської власне. А это, знаете, вот сейчас это попытка показать силу, показать силу и какие-то возможности. Было же уже то, что опять же там при э, Везде подтягивается Китай, что у России был план там сбить под чужим флагом, да, вроде как не она. Mm -hmm. Ну, сбить эти спутники, положить Стерлинки, отключить интернет и там свет, все, что связано по миру, вот на спутники. И это, ну, как бы под чужим флагом, там очень тяжело доказать это, потому что там цепная реакция. А вот именно все, что касается воды. Понимаете, вот воды, цунами и других вот, вот этих вот. Вот здесь вот показать силу, показать возможность. Она до последнего, она не сдается сейчас. Она наоборот хочет сделать что-то, но такое нехорошее по миру. Такое нехорошее, чтобы заставить всех бояться. Да, так, це по двойке, то тобто тут є то, що це може не получиться, да, Двойка все-таки це не остаточный приговор. Но планы у них не це, знаете, я недавно теж бачив інформацію, що типу Путін, якщо програватиме війну, у нього є в рукаві один єдиний козир тоді: це підірвати Запорізьку атомну електростанцію. І що нібито ходять такі чутки, що його посланці передали цю інформацію там Америці, там Британії, там ну західним країнам, щоб типу Україна не виграла. Бо якщо виграє, він підриває ЗАЕС, радіація розходиться. Типу, да, вона також накриває Росію. Але тут ж, Європа і сама Україна найбільше від цього всього постраждає. Ну така є така поступа. Ну, так, дійсно, давайте посмотрим. Ну, це по міру мене. дійсно що… Что... Що він, типу, мовляв, зараз нічого не робить, що він це просто має як коза в даному випадку. І він його може використати. Що, мовляв, там же ЗС замінована, пам'ятаєте? Ми ще це ще раніше з вами дивилися. Римяна, коли? Що вона замінована. Тобто вона на цьому лічильнику стоїть. І він просто може його активувати, не дай Боже, звичайно. Такие же планы остаются, смотрите. Это как бы, ну тут не совсем прямо ее подорвать. Смотрите, если бы они ее могли, они бы ее, честно, они бы ее подорвали уже. Там уже что же писали мне, что там mm -hmm. очень она современно построена, 7 степеней защиты. Очень трудно это сделать. Здесь больше, это как мы раньше смотрели, когда кто-то заходит на. Ну, допустим, украинские вооруженные силы там заходят на, как будто это какой-то взрыв, да, но это не тот взрыв, мощный взрыв, как Чернобыль, это что-то другое, это попытка опять свалить все на Украину. Здесь нет, здесь какое-то такое, знаете, что-то такое подлое, мощное, опять же, связанное, скорее всего, с водой, но чтобы вот прямо отомстить всем. Потому что ненависть ко всему миру. Чтобы это зацепило и США, и Европу, ну в таком плане. Потому что тут карта Трампа фигурирует. Понятно, что это может зацепить Россию, но на Россию им вообще им плевать. Такие очень. Я говорю, вот доносились, доносились с этими, с этой Россией и со всем на свете. Доигрались. Когда все время карты показывали, что сейчас еще остается самый удобный шанс покончить с ней. Но опять же, видите, там договорники. Вот сегодня что же тоже появилась информация, что там, что там в США в пакетах на уничтожение, на утилизацию секретные документы обнаружены по поводу Трампа. Ну его там связки с Россией. Да. Так, да. Это я вижу. Ну, то есть это везде, понимаете, это жёсткий договорняк. Он был, и он остаётся этот договорняк. Что типо помовляв, вони можуть опублікувати ці секретні документи по зв'язку Трампа з з Рашкою не тільки. Йому може бути за це там імпічмент. Да, это, ну, это очень это было бы очень в плюс в Україні, очень там ті по Україні і не тільки. Ну, То есть те планы, которые они вынашивали. Там же не только... Вот Украина, да, она столкнулась с этим, у нее аннексировали именно территории. Это все как-то связано, поняли, с переделом территории, то есть ты мне, я тебе, в таком плане, поняли? Таким угу. образом они распоряжались чужими и распоряжаются чужими территориями. Писали мне глядачи, что прошла такая новина, что нібито, россияне планируют э, переправы на правый берег Запорізької області, тобто от вони зараз контролюють лівий берег, так? А вони нібито хочуть по якимось переправам на правий берег. Е, наскільки це реально? І мені так здається, що це трошки якесь дивне питання, бо там вже ж ширина Дніпра дуже велика. Ну як а там переправи збудувати? В планують право через Дніпро в районі. де в районі Запорожжя? Е, зараз мені писали, що в районі селища Біленьке. Ну я дивился, где-то сел еще беленький. Поняла, тут такая справа. Давайте я вам покажу сейчас. Вот, дрите. Вот тут вот сел ну подождите. Вот тут вот сел еще беленький. Вот тут вот видно, uh -huh. да? А тут такая речка широкая. То як там переправа? Действительно, что -то там Россия не будут переправу? Ну, не, ну я зачастую не места вы. нет, нет смотрите, вот все время попадает одно и то же. Они, у них какой-то отвлекающий маневр сейчас. Вот какой-то где-то что-то они э, будут отвлекать. А на самом деле они хотят сделать неожиданный прорыв там, где их не ждут. То есть писать э, всякое они могут отвлекать. Но вот что-то они все равно готовят. Да, это им очень тяжело сделать, очень непросто, но вот в таком плане. Зеленский закликал свет до смены режима в России. Тут я процитую президента, він сказав, що бо інакше, навіть після закінчення війни, Москва все ще намагатиметься дестабілізувати сусідні країни. Чи прислухається світ до того, що треба режим Путіна замінити, викинути, вибити, закапати? слухається так там. Ну давайте так, у меня же такое выпадало, что какая-то из стран, понятно, на картах не написано, какая из стран. То есть, смотрите, он сейчас под прицелом. То есть он уже какой-то период времени находится под прицелом. Как бы охота за ним идет. Но это то, что касается каких-то стран. да. Так что вполне все может быть. Здесь не только под прицелом, допустим, фигура. Мы же знаем, что это фигура, mm -hmm. это так, это тот, который играет роль. Здесь еще кто-то под прицелом. Точно так же, как смотрите, одинаково, точно так же, как Кремль готовит ликвидацию кого-то. Мы знаем, да, кому идет опасность в Украине и есть определенные первые лица по миру или же ключевые, он тоже готовит это. Но он длительное время готовит, и все у него что-то не получается. А сейчас это четко под прицелом. Что на самом деле может этих нелюдей? Я карты это Агрессора, да? На самом деле может остановить российского российского. российского... Остановить... Ну, это видите, э, это то, чтобы россияне на как бы на себе испытали все то, что происходит в Украине. То есть получается, поняли, да? жесткие Жесткий обстрел территории России. Вот точно так же, как они обстреливают. Тогда да. Тогда тут они начнут, тут будет пойдет возмущение изнутри. А так, ну, ничего. те же эмоции, которые испытываем мы сейчас. Когда у нас гибнет мирное население, гибнут дети, э, роженицы в роддомах, понимаете? И весь мир смотрит на это, понимаете? Ну, получается. Как так? Два месяца тому приблизно президент Зеленский анонсировал баллистику, какие-то там, там наши баллистические ракеты. Питание то, где они наразі, Бо я вчера читал заяву Шмигаля, то он сказал, что вот от, -от вы там побачите. Баллистика, украинская баллистика полетит по России. Видите, их даже дроны, вот то, что происходит, да, и это у них это вызывает смятение. Тут ну дожать, дожать, потому что здесь они обвиняют не войну не свое правительство, да, а то, что им некомфортно. Вот то, что было кадры из Сочи, когда они сами сидели, как украинцы сидят в парковках, да, под домами. Точно так же они возмущались, что они приехали на отдых в Сочи и сидят, вынуждены сидеть. В... Ну какая же трагедия, да, ну какая же трагедия. Сочувствуем. Так, украинская логистика. Ну да, полетит она. Полетит. В тему уроке, поняла, читаешь такие как бы. Ну вам не покажено, в ну, ну, я... Тут, у меня было то, что смотрите, здесь не только полетит, э, э, и там имеется в виду ракеты, и там идет еще ракета, которые э, полетят. Э, кто их запустит? Это другое. Ну, а, я разумею. Это друг, другая да, сторона медали, И эти ракеты как-то они ну на вид они одни, а на самом деле они другие. То есть ракеты по-любому полетят по территории России. Подивіться, Волынь та Луськ, будь ласка, че до нас с, с Беларуси летит. Вообще будет лететь в сторону Украины. что-то в сторону. Будет На жаль, такая опасность есть. Оно под вопросом, смотрите, да? Под вопросом. И дай бог, чтобы оно не летело. Но нам все время, смотрите, до этого показывало, что есть опасность обстрелов с территории Беларуси. А с другой стороны, видите, они все время готовят здесь какую-то мощную провокацию. Где-то вчера или позавчера я видела что вроде где-то в Беларуси нашли, атаковал вроде как украинский дрон. Но, по крайней мере, там обломки, да, лежат обломки, но четко видно, что это, ну, понимаете, на что они э, провоцируют. Ну, казалось, что то до, до Лукашенко летело в резиденцию, прям в кабинет. Да, э... Тепер дивіться, от в чому ще справа. Американська преса зараз пише, що є величезна загроза того, що росіяни, якщо так далі буде йти, можуть окупувати Покровськ, Костянтинівку і Куп'янськ. І є наразі величезні загрози того, що це може статися. Як ви наразі бачите, давайте от просто подивимось на предмет окупації. Покровськ. Давайте, давайте, давайте. Що, Покровськ. Окупація Покровська на сьогодні. У зв'язку з тими останніми новинами, що там кажуть, що нібито росіяни зайшли вже в Покровськ. Про ну, це ну, так сьогоднішні... зула казала. І... Покровськ. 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 Ну там сложная ситуация, понимаете? Сложная. Вот прямо сказать, что все нет, но она действительно сложная. И, к сожалению, есть опасность того, что, ну, чтобы сохранить жизни, да, придется отойти от этого. То есть есть такая опасность. Будем смотреть. На сегодняшний момент они показывают, нет. Тут даже действия, но видите, тут и, и, то, что использует противник, это какие-то хитрые нестандартные действия, это химическое оружие, это что-то вот, ну сверх такое очень нехорошее. Вот в чем вопрос. И тоже, опять же, запрещенные там что там, запрещенное химическое оружие там запрещенные кассетные боеприпасы, что-то. И опять же весь мир смотрит и молчит. То, что запрещено международной конвенцией. Так, мы с вами по Куровск подивилися, Купянсько и Костянтиновку. Костянтиновка. Купация Константиновки на Константиновки. Ну, Константиновка у меня под большим вопросом тоже на сегодняшний момент. Тут тоже, видите, многие какие планы по иллюзии. Тут может быть тупик. Пока так они. Да, сложно все, но так оно. И Купинск. Ну, такие у нас, знаете, сегодня пессимистичные тоже да, прогнозы выходит. На правоке жаль. Я не Это... скажу, что прямо все, но ну, сложно, да, все сложно, как бы. Ну, такое все, знаете, вот шапкая, Туда-сюда, туда-сюда. Купинская оккупация Купинская на сегодняшний момент. Купинская Купинская. Ну, тут карты показывают, что тоже нет, но видите, сложности. М -м. сложно все. Будемо смотрети. Очень все сложно. Чи ви бачите, що обстріли можуть ще більше зрости. Це правда? Усління обстрілів по Україні. Усі обстріли по Україні. Ну, тут есть момент манипуляции в информации. Ну, чтобы там вот возрасти, нет. Ну, уже какого-то пика они достигали. Вот что-то в пределах. Меньше, больше, вот так. Но я не скажу, тут нет карты, что вот прямо, знаете, скачок чего-то. Тут вот очень сильно манипуляция, нагнать страх, оно... Все, що касається нас з вами. Що ти робиш? Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Там, де тайм-коди.